Областная федерация футбола Киевской области проводит турнир весенние каникулы. Мы участвуем, арсенал наша команда участвует двумя командами. В первой группе мы, первая команда у нас обыграла, выиграла три игры. Завтра у нас еще одна игра и полуфинальные и финальные игры. Вторая команда тоже у нас участвует. Вчера она одну игру выиграла, сегодня тоже играет, сейчас еще не знаю результат. Задача на сегодняшний момент подготовить детей к чемпионату области, который стартует 4 числа. Мы впервые вышли на зеленое поле, так как климатические условия не позволяли в данный момент работать. Но надеюсь, что все будет нормально и мы дальше будем продолжать работать и играть. Thank <laughs> you. Денис. Ой, молодец. Ай, молодец, хорошо вы.